можно понять, почему порода является редкой. Собрать совершенную кошку сноушу – настоящая головоломка. Особенно трудно управлять геном белого цвета для получения носочков идеальной длины и V-образной отметины на мордочке. Котята этой породы рождаются совершенно белыми, а темнеть начинают с возрастом. Снежным кошкам не чужд и загар. После длительных прогулок на солнце ее шубка может потемнеть. Представители породы сноушу любят плавать. Они ничего не имеют против того, чтобы время от времени принимать ванну. А уж если бросить туда резиновую игрушку. Свое название эти кошки получили благодаря белым лапкам. В переводе с английского сноушу означает «снежная туфелька». Снежные туфельки обладают приятным голосом. Они не так разговорчивы, как их сиамские предки, но тоже любители поболтать. Вернувшемуся домой хозяину придется выслушать, как прошел день у его питомца. Знаменитый Крампи Кэт – представитель этой замечательной породы. Задавайте свои вопросы в комментариях. И до скорой встречи на канале Хвост Ньюс. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал.